Настоящие мужчины любят гоночные машины, потому что красивые, очень быстрые, и им нравится, как их чинят. Вот это все мои Hot Wheels. У этой машинки светятся колеса в темноте. Это гоночная старинная машина. А эта машина из мультика. Это специальная коробка, чтобы машин ставить в гараж. Мужчины должны помогать женщинам убирать вещи и покупать им подарки. Когда я вырасту, я хочу стать видеоблогером. Современный мужчина должен заниматься битбоксом. Мужчине надо заниматься спортом, чтобы быть здоровым. Я занимаюсь спортом, играю в догонялки. У меня в коллекции 22 машинки Hot Wheels. Это моя любимая машинка. Настоящие мужчины любят спорт. Еще мужчина нравятся крутые машины. Я занимаюсь боксом, чтобы защищать девочек. Я собираю машинки Hot Wheels. Я еще принес робота. Трансформер. Он умеет на шпагат садиться. Когда я вырасту, я стану полицейским. Настоящие мужчины любят спорт. Я занимаюсь капоэйро. Я защищаю девочек от плохих мальчиков. Когда я вырасту, я хочу стать инженером-сборщиком по Hot Wheels. Еще хочу одной работой заниматься. Футболистом. Папа сам говорит, занимайся футболом. Там, в бою, хорошая зарплата. У меня 14 машинок. Моя любимая машинка из этих всех машинок — это вот эта. Синяя, она с мультика. Две с мультика Hot Wheels. Ты нажмешь? Раз, два, три. Раз, два, три. Мужчинам надо заниматься спортом, чтобы быть сильным. Я не делаю зарядку по утрам, потому что я и так сильный. Я занимаюсь рукопашным боем. Когда я вырасту, я хочу стать полицейским. Я не помню, как я собрал коллекции. 7. Нет, не 7, а 8. Я люблю больше всех супергероев. Человека-паука. Мой папа программирует. Я когда вырасту, хочу стать программистом. Я никаким спортом не занимаюсь. Ну, бегаю только для войны. И умею кататься на роликах, на велосипеде и на самокате. Я настоящий мужчина. У меня любимые трансформеры. Эта машинка — это трансформер. Это моя любимая игрушка. Мне все трансформеры нравятся. Я принес такой резиновый мячик. Он у меня уже давно был. Мужчины любят футбол. Я тоже могу гулять иногда в футбол. Но я не играю в него. Могу играть.